вести, приятель. Лерман не требует женитьбы, и мы едем тотчас после стычки. Что же вам так не терпится? Надо, друг. И для тебя, и для меня. Вам не нравится здешнее местоположение? Нет. Кузина у тебя уж больно прихорошенькая. Я сейчас спускался с ней в разные прелести. Да? Угу. И что же она вам сказала? Что она может и мне сказать? Что без ума от меня, без памяти. Вот лжет, ничего же не было. Ну, теперь главное храбро выдержать поединок. Держи. Сделаем пробу. Защищайся. Yeah.